Привет. Вот такой у нас камин. Из крупного формата. Формат у нас 2,8 на 1,2. По высоте он 3 метра. Вот эта часть 1,8. Изначально была планировка здесь не делать шов. Но мы понимали, что мы просто не занесем это. Сделали шов, отколеровали диамантом. В принципе, он не сильно бросается в глаза. Углы у нас тоже из диаманта. Тут одна цельная плита. 4 буквы Г там, вскрывающиеся. Эта плита у нас очень сильно греется. Вот мы его затопили, проверили, боялись, что вот здесь будут какие-то трещины. Ну ничего, все по красоте. Все у нас получилось. Переход рисунка тоже получился. Ну, здесь самая невидимая часть, но тоже переход рисунка имеется. Выглядит, мне кажется, это очень бомбезно. Как вам?